Здравствуйте! Это проект «Аист на крыше», с вами Елена Снитовская. Сегодня расскажу, как быстро избавиться от кашля. Быстро – это буквально за сутки-двое. Рецепт не просто старый, старинный, поэтому, скажем так, я здесь не с целью научить, а скорее с целью напомнить. Итак, редька с медом. Покажу 3 варианта приготовления. Начнем с классики. Отрезаем верхушку. И теперь наша задача вынуть внутренности, причем нам надо оставить примерно по сантиметру, для того, чтобы был сок. Заполняем медом примерно на 2/3, больше не нужно, потому что иначе соку будет просто некуда деваться. Итак, ставим в какую-то емкость, куда сок в случае чего может стечь, потому что если редька очень сочная, то сока будет много. Закрываем крышкой и отправляем в холодильник примерно на 12 часов. После этого начинаем принимать тот самый лечебный сок, который дал корнеплод. Детям после 3 лет 4-6 чайных ложек в день, взрослым в 2 раза больше. Следующий вариант приготовления, он более скоростной. Нам не придется ждать 12 часов, пока появится вот этот вот лечебный эликсир, буквально час-два. Для этого нам придется почистить корнеплод и натереть на терке, после чего смешать с медом. Редька готова, теперь кладем сюда мед из расчета примерно 1:3. Хорошенечко все это дело перемешиваем и ждем, пока редька пустит сок. Произойдет это примерно через час. И последний скоростной рецепт приготовления микстуры. Редьку помыли, почистили, режем кубиками. Резали мы редьку, собственно, для того, чтобы отправить ее в соковыжималку. Теперь в свежевыжатый сок добавляем мед в пропорции 1:3. Хорошенько это дело перемешиваем и, собственно, можно употреблять в качестве микстуры. Важный момент: впрок сделать эту микстуру не получится. В идеале, вот прям в самом лучшем варианте, употреблять ее нужно в свежем виде. Тогда она действительно очень хорошо помогает. Принимать, как обычно, ребенку после 3 лет 4-6 чайных ложек в день, взрослым в 2 раза больше. Это все. Оставайтесь здоровыми. С вами была Елена Снитовская, специально для проекта «Аист на крыше».